Так, смотрите, во-первых, по поводу, где, где указывать замену фильтров и как контролировать. Давайте я покажу. Угу. Еще раз, в аппараты заходим детально. В детально у вас есть регламент. Выбираем нужный автомат. В данном случае у нас там сейчас 44. Ерники, Ерники, да. 44 угу. да. У нас в нем в регламенте, я сейчас указал, 2000 литров здесь. Тут смотрите, почему вам не давало сохранить, потому что только целое число можно. Вы, скорее всего, точку какую-то поставили, может, что-то такое. А, угу. И сохраняем, и оно У меня параллельно а, вот на планшете открыто 2000, попытаюсь сохранить, и опять же тоже красным горит. Не может быть, что нет прав администратора каких-то у меня. Возможно, здесь не выбран пользователь. Смотрю, в автомате у вас просто это. Да, сейчас мы тогда попробуем это сделать. А вы под угу. каким пользователем сейчас заходите? Вообще, скажите, пожалуйста. Как такового пользователя я не вношу. Я просто вношу пароль и, и захожу, а там не выбираю пользователя. Сейчас одну секундочку, мы это посмотрим тогда. Смотрите. У вас вот здесь, вот справа, есть э, возможность выбрать э, номер, на, на который будет приходить сообщение. У меня Это, здесь вообще пусто. Э, и вот, сейчас я смотрю здесь, видите, у вас куча пользователей есть. Сейчас мы к этому дойдем. Э, то есть выбирается или пользователи, скорее всего, вы по, первые пользователи, им пользуетесь э, ключиком этим. Давайте я, допустим, его сохраню. И есть mm -hmm. также само пользователи, которым э, дается доступ э, входа до, в к этому автомату. То есть, э, то есть это, под, ну, допустим, под... водитель или техник, да? Да, да, ключики. Вы можете каждому. Это то, о чем я спрашивала у девочек, что было ограничено, ну как бы не все могли смотреть там финансы и а, так да. далее. Мне надо было технику да. дать какие какие права. Да. Вот у вас есть сейчас там этих 20 ключиков. Вам надо их переназвать сейчас будет. Э, ну, сейчас мы попробуем пару сделать с вами. Ну, э. можно назвать э. администратор. Самое главное, надо, чтобы этим ключиком кто-то поднес к автомату, потом и проверить, или правильно мы а с вами установили. Ну, смотрите, с учетом. Есть вот первый ключик это фоллер, допустим. Давайте вот сейчас мы просто я здесь выберу вам, как пример, покажу, как добавляется пользователь. Видите, вы можете дать каким-то определенным людям доступ к этому автомату. И, допустим, мы даем первому пользователю и второму пользователю даем доступ к этому автомату. И, соответственно, вот они у нас есть с вот этими номерами телефонов два пользователя. Ну, я вижу mm -hmm. же номер. Одинаковый Да. Но, тем не менее, на этот номер телефона вам может теперь приходить смс о каких mm -hmm. в каких-то ошибках. И так же само вот этим вот пользователям мы дали доступ к управлению автоматом и поднесение ключиков к этому автомату. Они все Олег закодированы, это мой телефон, э, наше предприятие. А я понимаю. Ну, то есть кодировка, все одно, там я понял, я понял, как вам сделали. У нас просто на каждый автомат мы даем стандартный ключик, а дальше потом просто уже это надо настроить в системе. Хорошо. Смотрите, теперь дальше это я показал, где пользователи выбираем. Теперь где uh -huh. там их редактировать? Смотрите, у вас есть администр администрувание вот здесь вот. Uh -huh. корестувачи вот такое вот поле. Так. Вот здесь вот в корреспондентах вы можете видеть как раз вот всех своих пользователей, это все ваши ключики. Они сейчас все в роли администратора находятся. Все на одном и том же номере телефона, вот я вижу, и последняя mm -hmm. активность, у них вот указана последняя активность. И мы видим, вот 09 числа это вот этот пользователь заходил, 9.56 где-то э, последний раз. И вот mm -hmm. 16.35, 7 числа заходили, заходил вот mm -hmm. этот пользователь. Э, теперь смотрите, вот эти вот лишние, я думаю, они вам не нужны вообще. Скорее не нужны, всего. конечно. Их надо будет удалить, и это можно сделать, смотрите, вот здесь вот видите, примитка есть. Мы заходим сюда mm -hmm. на страничку, и мы можем здесь его просто выдалить, если он не активный был ни разу, или деактивировать, если по нему были какие-то операции. Если он вообще не активный был, то мы... Ой. Выдалить. А не получится так, что мы повыдаляем, и ключи станут неактивными, и мы, мы не сможем добраться до автомата? Там. Нет, смотрите, мы сейчас просто сделаем вам... Сколько вам надо вообще пользователей, скажите? Мне надо, администратор это я, да, э, техники, которые выполняют обслуживание, и водитель, который будет заправлять автомат. Это четыре человека получается, да? Ну, четыре, да. Хорошо, вот этот вот еще какой-то, я смотрю, есть последний пользователь, он тоже самый активный, это в 13.49. А это я смотрю активный, это, вот, это, вот это, 20, О, 17.29, 20. это тот код, который мы вносили, когда программу открываем там на планшете, это, и, это да. Это вот это, это вот, просто... вы зашли э, со мной вместе, и как раз его давайте сейчас, вот это вот администратор именно и есть. Да. Вам надо как-то его назвать по-другому, или пусть так и будет Тоф Олер? Пусть будет администратор, да. Не-не-не. Администратор Тоф э, Олер. Э, может, как-то правильно назвать данные ваши. Кто это? Ну, Ольга, ну... напишите. Давайте напишем, Ольга. Не надо фамилию, да? Ну, не надо, да. Хорошо, ну, хорошо. Давайте, Ольга, будет заходить. Не-не, попозже, Ольга, пожалуйста. Так, смотрите, это ваш ключик. Мы сделали. Теперь в пользователях. Я вижу, какой-то есть пользователь, который в 9.56 заходил, видите, сегодня к автомату. Скорее всего, подключался или в систему. Это техник. Это мы с ним ездили, вот и ждали, чтобы история нам посмотрит меню. Мы тогда его берем, во-первых, меняем ему роль. Это не администратор, а у нас это техник он в конце сохранить делаем и давайте андрей. его андрей сделаем так если надо андрею какой-то пароль сделать для входа в систему вы можете вот здесь вот изменить пароль mm -hmm. Так, и значит, Андрей техник у нас есть. Второй. И еще и, водитель, давайте. И третий. У нас вот какой-то пользователь был, у нас 7 числа заходил. Ну, пусть да, пусть этот. Я, я так понимаю, этот ключик тоже активный, какой-то у вас. Угу. Не, это? они все активные, все 22. Я понял. Ну, Води. Как э, зовут его? Э, водитель. Э, ну, Юрий. Будет. Так, я не поменял только его. Так, это у нас тоже техник получается, да, он получается, да? Ну, он не техник. Давайте, как мы его назовем. А чем он? Не, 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 не назовем, а какую роль он выполняет, скажите? А, какую роль как техник, давайте. Все смотрите, почему я спрашиваю, какую роль? давайте я сейчас покажу теперь вам дальше. вот здесь где администраторы у нас видите границы ролей, да, у кого что разрешено. вот доступы, если вы зайдете сюда по доступам, то вы увидите здесь какие доступы к чему даны доступы у какой роли. и у нас есть администратор, менеджер. администратору дано разрешено все, видите, везде галочки стоят, кроме кроме там нескольких э, технических э, вещей, которые даны суперадминистратору нам, mm -hmm. Это, есть роль-менеджера, которому там не дано э, э, какие-то ограничения, но практически все ему да, дано шо, работу с карточками, с, с э, какими-то затратами, там, внесением, вот этими вот отчетами, и, и обслуживанием автоматов. А если взять техника в данном случае, то техник может только, допустим, входить сервисным ключиком, делать операции, видите, но он в кабинет не может входить, не может видеть никакие у вас отчеты, ничего делать не может. Угу. Под своим паролем. Хорошо. И вы, в принципе, людям можете давать тоже доступ в систему, они а по своим, просто под, под, давайте под вот этим техникам, мы потом под логином зайдем просто и попробуете. Посмотрите, какие, ну, части системы видны им будут. Ну, им ну давайте попробуем. Им будет видно просто вот этих пару там вещей. Они должны заходить как обслуживание, да? А, ну смотрите, у нас они в кабинет. Давайте я сейчас покажу пример. Ну когда вы заходите в кабинет управления, у вас же здесь надо ввести логин-пароль. Так. Правильно? И вам надо внести mm -hmm. логин, пароль ваших, вашего техника, к которому мы дали доступ. И в данном mm -hmm. случае. У них имеет... должен быть свой логин пароль. Вот, смотрите, вот у них логин. А, есть... по номеру. Все, я поняла. Вот это вот логины, а пароли, я так понимаю, у вас тоже какие-то должны были быть с автоматами этими. Ну, они точно просто g Water и тот же номер. Ну, наверное, так, да. Mm -hmm. Вы можете эти пароли поменять, взять, во-первых, для них чтобы угу. поменять вот здесь где я показывал ну, чтобы они уникальные были, да. заходите угу. вот сюда вот редактировать изменить пароль вы эти старые в себе новые забьете какой-то угу. и если надо поменяйте им номера телефонов потому что по большому счету я бы конечно лучше для техников дал вот техник андрей у него же есть какой-то свой номер телефона конечно да, да так везде он давайте забьем угу. сюда его сразу чтобы вы О, я так сейчас быстро вам не скажу. Ну ладно, хорошо. Все, да, давайте да. Туда не трогаем, окей. Смотрите, забьете здесь номер телефона его, и по большому mm -hmm. счету вот эти сервисные сообщения, которые здесь надо настроить в настройках детально, вот здесь вот где настраиваются сообщения, я бы выбирал здесь сюда техника вот этого от Андрея, mm -hmm. чтобы ему сообщения приходили, если в автомате там какая-то неисправность, а доступ вам надо сделать в принципе для него сюда и для второго человека, который там водитель там Юрий, Юрий водитель Юрий водитель ага. И вот этих два человека и будут иметь доступ ключками к этому автомату угу. А все остальные ключики, я думаю, надо деактивировать для того, чтобы ими никто не пользовался и не было лишних там, угу. скажем так Понятно. Теперь давайте по заливу воды. Вот мы исправили а, что-то. Вот двух... Я попробую сейчас вам вот, вот этот, допустим, какой-то 1736. Сейчас удалю вам его. Ага, все. Не вот. дает возможности. Значит, можно деактивировать его. Так, и, и так вам надо просто их по, поотключать для того, чтобы они не были у вас. Именно не выдалить, а деактивировать, да? Да. Там какие-то записи в системе были, мы не можем удалить уже просто Так. Так. Еще там, да. Ну, то понятно, я уже сделаю. А да, Потом... и дальше сделайте себе, да, там, чтобы я угу. Уже... угу. Так, с этим разобрались, да, теперь дальше касательно обслуживания, да, вот этого вот регламента. Да.